Сегодня у нас очередной монтаж. Ставили печь камин Пламен Тренк хорватского производителя. Вертикально у нас дымоход. Сейчас будем делать первую протопку. Посмотрим, какая тяга, как печка горит. Снимем еще видео попозже. А сейчас ее, нашу красавицу, растопим. Вот так здесь это все выглядит. Здесь сейчас посчитаю 2,5, 3 метра, 3 с копейками, 3,30 где-то метра дымохода. Вот это должно быть достаточно для тяги, без проблем. Прямой дымоход, шиберная заслонка, регулировка здесь одна на печке, это печь подового горения. И сейчас мы ее протестируем. Так, прошло где-то минут 15-20, наверное, после нашей первой протопочки, розжига огня. Угольки потихонечку там формируются. Печка начинает немного дымить. Краска засыхает, полимеризуется. Подождем, сейчас замерим температуру еще. Вот. Тут еще заказчики доделают стеночку. Вот. Так как домик невысокий, через стену здесь не получилось дымоход сделать, потому что тяги заметно не хватало. Не к чему там было крепить. Вот, поэтому вертикальный. Что касается Тренка, уже известная печка, достаточно у нас на рынке. Печь подового горения, длительного горения. Здесь уже добавилось где-то года 2 назад вторичный дожик на задней стенке у нее. Совершенствовали хорваты. Вот такая вот печечка с хорошим длинным таким каналом, топкой. Хорошие дрова влазят, порядка 45 сантиметров. Удобно. Так, по регулировкам. Значит, сейчас у нас все открыто, и шиберная заслонка, и подача воздуха. Давайте попробуем перекрыть ее полностью. Вот. Огонь уменьшается. Сейчас еще перекроем шиберную заслонку. Затухает огонь практически. Откроем на треть. И откроем на половинку подачу воздуха. Начинает сразу горение возобновляться. Отлично регулируется. Протопим ее до конца уже. Подкрываем опять все регулировки. И сейчас будем вторую закладочку делать. Стекло чистенькое, дрова сухие, проблем не возникает никаких. Приходите к нам в салон, улица Лебегова, 12Б. Будем рады видеть вас. До встречи.